Все, 3, 2, 1, мотор. Всем привет, дорогие друзья. Мы снимаем на телефон Лёни. И сейчас снимает Денис, а я здесь. Лёнь, поздоровайся. Говори громче. Все громче говорим. Здравствуйте! Пока! Здесь мы ждем костер. Ребята, дойдите от костра, чтобы я его заснял. У нас к нам присоединилось двое человек, Лера и Андрей. Вояка. Которые не Что тебе надо, чё? надо. Да надо! Да опасно, да здоровья. Ну да, похуй то, что... Так, давайте, тушите огонь.